Здравствуйте! В эфире программа «Виват Лекс». В Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого праздник. Как отметил ВУЗ 211-ю годовщину со дня основания юридического образования в Харькове и с какими достижениями к ней подошел, смотрите сегодня в нашей программе. Профессия юриста – одна из самых популярных и самых сложных в обществе. Сегодня нет такой сферы деятельности, государственного органа или предприятия, которые обходились бы без профессиональной юридической помощи. Основы, традиции, научные принципы этой ответственной профессии закладывались в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого на протяжении всей его истории сегодня университет празднует 211-ю годовщину, а его коллектив, как всегда в день рождения, подводит итоги и строит планы на будущее. За последние годы, а особенно за раки независимости, рух и изменения были просто вражающими. Скажу отверто, что такого уровня развития, который получил ВУЗ за годы независимости, я Не спостерігав ні в одній країні світу. Фактично, за ці роки ми збільшили весь свій потенціал, збільшили обсяги своєї роботи практично в 5-6 разів. наука, учебный процесс, законотворческая деятельность, международное сотрудничество, материальная база, социальная защита, спорт, искусство. В Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого все сферы деятельности динамично развиваются и результаты по каждому направлению стабильно высоки. Сегодня университет продолжает исторические традиции научных школ и активно влияет на развитие современной правовой науки. В ВУЗе ведутся исследования фундаментальных и прикладных проблем правоведения по 17 целевым комплексным программам. Преподавание, научно-исследовательскую и воспитательную работу обеспечивают 40 кафедр, где работают свыше 800 преподавателей, докторов и кандидатов наук. Среди приоритетных направлений ⁇ законотворческая деятельность, благодаря которой происходит формирование современных правовых принципов независимой демократической Украины результат работы профессорско-преподавательского коллектива в этой области. 50-60 законопроектов ежегодно. Помощь министерствам и ведомствам в подготовке нормативных актов, проведении экспертиз и научных консультаций. Национальный юридический университет имени Ярослава Мудрого широко известен за пределами Украины. Международное сотрудничество охватывает разные сферы. Это и научные проекты, и визиты государственных и общественных деятелей зарубежных стран, проведение в стенах университета престижных форумов и международных конференций. Мы создали принципиально новый, в разы сбильшенный потенциал науково-педагогических работников. Это главная наша гордость, главное наше достижение и надежда на будущее. Проведенная наша деятельность Збільшилась, мабуть, як мінімум в 10 разів. Практично і наш вуз, і багато інших вузів в основу викладацької діяльності покладають наші підручники коментарі, науково-методичні розробки. По-друге, крім цього, науковий потенціал вузу здатний був підготувати величезну кількість тих наукових праць, які були і мали великі. Відзначення в нашій країні і за кордоном. І непомітна, але може, і основна наукова робота, і наші успіхи це величезна участь у розробці нових законопроєктів, починаючи з Конституції, всіх інших законодавчих актів, в тому числі базових кодексів і багато чого іншого. Символично, что День университета совпадает с Днем студента, который тоже празднуется 17 ноября. Ведь высшее учебное заведение работает прежде всего для студентов. Качество учебы, научная работа, условия проживания, возможность заниматься спортом и развивать свои таланты в разных видах искусства, все эти составляющие студенческой жизни в то же время показатели рейтинга вуза. В нашем университете 18 учебных корпусов. В каждом лекционные, актовые, читальные залы, лаборатории экспертных исследований, интернет-студии. 16 студенческих общежитий, построенные по европейским стандартам, больше напоминают комфортабельные отели. Здесь к услугам студентов компьютерные классы, соединенные с сервером библиотеки и центром информационных технологий, спортивные и тренажерные залы для будущих юристов, которые хотят развивать свой творческий потенциал, вот уже 11 лет работает Дворец студентов. Во дворце 21 творческий коллектив, где все желающие под руководством заслуженных и народных артистов Украины могут заниматься музыкой, танцами, петь в хоре, играть в драматическом театре. И у каждого есть шанс стать звездой не уступают творческим и спортивные достижения студентов. И это естественно. Физическую культуру и спорт в университете считают важной составляющей общей и профессиональной культуры юриста. Спортивный комплекс университета – лучший в городе. Тренажеры, зал аэробики, тир, бассейн – здесь есть все для воспитания чемпионов. Результаты соответствующие. Успехи студенческого спорта на мировом уровне измеряются не одним десятком олимпийских наград и сотнями медалей чемпионов Украины, Европы и мира. Сегодня у нас 50 спортивных спортов. Это спортивные комплексы, плавальные, бассейны, стадионы и много чего andere. Ну и безусловно, я не знаю еще нигде в свете, и в Индии, на первой, Палац студентів, на базі якого створений перший світі студентський професійний театр. Крім того, завершується будівництво бібліотеки. Це думаю, буде краща бібліотека нашої країни. Сучасний ресурс-центр. Вона практично готова до здачі. Десь наприкінці цього року будемо формальну процедуру і прийняття в експлуатацію. Після цього почнеться там процес оздоблення технічного оснащення. вже самого бібліотечного комплексу багато що іншого, але це дійсно прекрасна споруда, яка буде прикрасою не тільки Узу і Харкова, а й в цілому України. День рождения университета ⁇ главный праздник для его коллектива. И не только потому, что это ответственное мероприятие. В торжествах каждый год принимают участие представители высших ветвей власти нашей страны и города, руководители правоохранительных органов судебной системы Украины. В этот день наиболее достойные преподаватели, сотрудники и студенты по традиции получают заслуженные награды. У всех особенное приподнятое настроение. Ведь сегодня не просто праздник, сегодня день рождения Альма-Матер. Когда получаешь награду, из рук ректора университета Василия Яковича Тацея, моего учителя, моего наставника, моего старшего товарища. Когда получаешь награду в присутствии членов расширенного ученого совета, включая не только представителей нашего коллектива, но и Национальной академии правовых наук, ты чувствуешь большую ответственность. Те награды, которые получили, в том числе и я, это прежде всего награда коллектива. Награда для работы в будущем. И работы во сто крат больше, нежели работа была до этого. свою 211-ю годовщину коллектив университета встретил как никогда сплоченным, вновь переизбрав на должность ректора Василия Яковлевича Тация. Руководителя, который вот уже 30 лет, какими тяжелыми бы ни были времена, ведет ВУЗ вперед к новым достижениям и новым победам. Мы выразим мнение всего коллектива, высказав благодарность ректору за его самоотверженный и продуктивный труд. И в завершение нашей праздничной программы именно ему слово. Шановные профессоры, выкладачи, спевробитники, студенты нашего вуза, наши прихильники, спасибо всем, что вы сегодня меня слушаете. Я хотел бы обратиться к вас с приветствиями. З нагоди 211-ї річниці кращого юридичного вузу нашої держави, я хотів би привітати всіх вас, цим святом, щиро побажати вам доброго здоров'я, нових торчих успіхів і звершень, нового розвитку нашому колективу. Хотілося б, щоб наступні роки ми торжествували на нашій рідній українській землі. Я хотів би побажати того. Щоб процвітав наш вуд, наша програма, наша мета, наші плани, які ми послідовно здійснюємо, вони залишаються. Якщо ми будемо спільно рухатися в цьому напрямі, то вуз дійсно буде розвиватися як провідний, сучасний вуз нашої держави, як кращий юридичний вуз. Я хотів би побажати вам всім щастя, успіхів, здоров'я і поздравляю ще раз із славною річницею, 211-ю річницею з моменту створення нашого вузу. Слава Україні! Слава нашому колективу!